Это мой завтрак. Вкусно, еще и красиво. Приехала в Призму. Здесь они недорогие, эти купальники, потому что опять все это съестся хлоркой. Что у нас цветет? Еулю кактус решил, что все. Не знаю, что он решил. Но салат из рукколы с сыром тофу, со свеклой и с оливковым маслом. Это такой ужин. Доброе утро. Доброе утро. Что это у нас такое здесь за любовь? Доброе утро. Здрасте. Балуйся. Бозя. Что это? Здравствуйте. Ай, доброе утро. Урчала. Ты урчалка. Привет. Привет. А ты Бозя. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай. Доброе утро. Ты мне встать-то дашь? Встать-то дашь, нет? А? Не держи меня, пойдем. Пойдем. А мы с вами уже заниматься идем в бассейн. Люди уже не спят, занимаются. И мы туда же с вами. Все, идем с вами домой. В баньке, маски, все. Смотрите, там танец живота. Девушки занимаются. Бассейн, конечно. Я не знаю, как у кого, у меня он высасывает все силы. Такой весь распаренный, знаете. На завтрак у меня сегодня опять омлет. Вчера была каша. Чуть-чуть растительного масла. Шпинат. Шпинат сюда. Если есть помидорчики, у меня помидорчики очень хорошие. Дорогие, так сказать. Сладкие. Простите за хрюканье. Это здесь посудомойка, стиралка. Очень сладкие, хорошие помидоры. Они дорогие такие. Мне жалко их сюда жарить. Поэтому я их в свежем виде положу. А сюда только шпинат. Когда помидоры попроще, мне их не жалко, тогда сюда. Вот теперь 2 яйца, зальем все это. Шпинат у меня кончился. Надо шпинат еще купить. Теперь пару яиц. Взболтаем между собой какие-то приправы, может быть, а может и без. Можно добавить чуть-чуть молочка. Сегодня, наверное, я не добавлю. Прямо так и залью шпинат. Соль я не употребляю так, чтобы что-то солить, прямую соль. Соль содержится и так во всех продуктах. И
я ее не досаливаю, в смысле, борюсь с собой, вот с этим досаливанием у меня проблема прям. Я тот человек, который очень любит солить. Сахар я не употребляю сейчас, там, ну, какие-то добавления, там, шоколадки, булочки, выпечку, сладкое, там, все я убрала. Вот, 2 яйца сегодня без молока, просто вот так. И сейчас мы с вами это немножечко здесь обжарим. Я завариваю кофе. Возьму пару хлебцев. У меня кукурузные галеты. И наверх, сейчас покажу, что. Может быть, даже красной рыбки положу. Формирую тарелку, беру салат вот из пачки, который даже мыть не надо. Помните, мы там покупали? Вот его немножечко сюда так. Потом свои помидоры. Здесь он, кстати, сборный. Тут и руккола, и красная капуста. Вот и свои вот эти любимые помидорчики сюда положу. Помидоры у меня вот такие. Вот эти помидоры. Вот. 4,80 или 4,90 пачка. Но они стоят того. Они вот очень сладкие, очень вкусные. Таких пару пачек взяла. И все едят. Уже нету половины. Так, формируем тарелочку дальше. Один такой хлебец беру, это уже точно хлебец. И вот одну рисовую галету. Так, теперь берем немножечко меревайка. Я беру с креветками. Чуть-чуть смазываем, чтобы не использовать сливочное масло, потому что здесь 18% жира в сыре. Это плавленый сыр. Ну вот буквально чуть-чуть, чтобы закрыть поры, да, вот эти. Вот, и теперь сюда наверх. Креветка попалась даже целая. И теперь сюда наверх можно огурчик. Можно красную рыбку. Вот у меня, наверное, красной рыбки как раз на 2 бутербродика и хватит. Ну, буквально чуть-чуть. Вот так, да. И сюда. Так. И наш омлет. И наш омлет. И вот такой завтрак получается. Такая тарелочка, зелень, омлет и 2 бутербродика, крекеры вот эти. Мы пойдем с вами, поедем покупать купальник. Я не знаю, как у вас, вот те, кто ходит в бассейн, я покупаю купальники, в обычном магазине. Типа призма, может быть, это надо делать в спортивном, я не знаю. Но у меня такая беда, есть у кого-нибудь такие проблемы еще или нет, что со временем, ну, буквально месяца, не знаю сколько, может 3, может 4, становится прозрачное жо, и вот эти всякие бока, в общем, хлорка бассейна съедает этот купальник. Я полощу постоянно, прихожу, сую в машинку на режим полоскания. Это не помогает. И очень на короткий срок, вот сейчас я вам покажу поближе, это так непонятно. В общем, купальник, он становится прозрачный. Съедается хлорка, видите, да, вот. Не видно, наверное. Когда он мокрый на теле и выходишь из бассейна, впечатление, что ты вообще голый. Вот это вот спина, вот это вот такие вот от полосок вот здесь внутри, это все прозрачно. Видите, да, пальцы? А тут, простите, голая жо, и ты такой выходишь из бассейна. Съедается купальник хлоркой. И никакое полоскание не спасает. И бока вот точно так же. И вот эти вот, видите, да? И все. И поэтому надо и съездить, взять, да, любой, какая разница. Здесь еще был минус. Очень все время выскакивали вот эти
подсисники. Ну, короче, тут как вот поролон, и он без конца скатывается, их надо вынимать, вставлять. Это он ужасно мне надоел. Хочу такой купальник, пусть он будет даже не очень красивый, но чтобы они, как сказать, были вшиты. Потому что это, да. Так-то, в общем, целый купальник, а придется покупать сейчас заново. И это у меня не первый, не второй, не третий раз. Именно от бассейнов. Вот, видите, да? Здесь, наверное, так плохо видно. Ну, в общем, прямо такая широкая полоса, голая спина. Ну, спина, ладно, а жжет, конечно. В общем, вот так. Приехала в Призму. Здесь они недорогие, эти купальники, потому что опять все это съестся хлоркой. Смысла нету тут покупать чего-то дорогого. Поэтому вот такие по 30, по 40, по 45 вот такие купальники нашла. Здесь сейчас буду мерить. Зелененький такой. Ну, какая разница, в чем в воде впрыгать, правда? Такой синий и бордовый еще есть. Вот, и цены у них примерно, да, вот так вот 30-40. 30 нет, все 42, 38, ну такой, короче, поняли меня, до 50 евро. Девочки, мальчики, по итогу купила вот такой вот купальник, черный в белую горошку, тут ну, напополам такой. Здесь более-менее так грудь держала, остальные какие-то, этот более-менее грудь держит. Ну, расцветка мне не понравилась, ну ничего, главное, чтобы не голые жопы ходить, прости господи. У нас здесь вот такое вот, Кристина рубится. Играет в Хогвартс, как-то это, в общем, называется. Мне тоже нравится, надо бы поиграть, создать аккаунт и поиграть. Здорово, смотрите как. Гарри Поттер, наследие чего-то, Хогвартс там, да. Чем развлекаются нынче современные дети. Вот такой купальничек купили, нормально, теперь будем его хлорки мочить. Ну, что делать? Кстати, когда покупали, зрительницу нашу встретили. Очень приятно, что узнаете, что подходите. Спасибо вам большое. Так, а теперь про салаты, про зеленые салаты. Вы спрашивали меня вот на своем питании, я худею, какие зеленые салаты я ем. Я вам показывала несколько дней назад, вчера-позавчера, как я делаю этот пюре-суп из запеченных овощей. Теперь я эту кастрюльку как бы ем, да, вот. А как я делаю зеленые салаты, вот один из них сегодня я вам покажу. Салат у нас с вами сегодня такой простой. Значит, я возьму рукколу, я возьму уже готовую свеклу. И у нас с вами сыр тофу. Свекленку вот я беру одну небольшую, рукколу моем. Сюда ее можно порвать вот так вот. Прям руками, чтобы даже соприкосновения с металлом не было, с железом. Так, теперь сюда покрошим немножечко свеклы. Знаете, даже я бы не стала ее ни на какие кубики. Мне нравится, когда она вот такими пластинками, слайсами, или как нам это правильно говорится. Насчет красоты не знаю, но как-то вот не знаю, мне нравится так. Тут даже, наверное, целая свекла это много. Ну, вот такими небольшими, да. В общем-то, можно где-то и перемешать. Еще добавить свекленки. И теперь сыра тофу. Его можно подогреть на сковородке, чтобы он был тепленький, приятный. Он пахнет такой, как копченостью. Я взяла подкопченый сыр тофу. Не грела его сейчас. И вот такими брусочками я его сюда. Вот. И заправлю все оливковым маслом, которое у нас кончается уже. Ну, вот здесь, наверное, чайная ложечка 2. И ничем я не солю, не перчу. Специи переношу плохо, поэтому просто вот так. Вот такой вот салат. Простой. Не знаю, вкусный. Если подогреть еще тофу на сковородке, то будет еще лучше. Ну, в общем, вот так.
хотела вам показать еще растение. У нас очухался еулюкактус, рождественский кактус. Что у нас цветет? Еулюкактус решил, что все. Не знаю, что он решил. Ну, в общем, цветет и пахнет, как говорится. Надо его опять резать. Я-то пришла, что надо цветы свои купать, что... Опять что-то у меня голос хуже. Что нужно обрезать снова этот еулюкактус по суставам, да, чтобы он цвел прекрасно. А я смотрю, как-то не подходила. А он здесь весь, там аж прямо изобилие, смотрите. Отвернулся от меня. Эту часть мало что он распустил, а ту, которую мы не трогаем, как бы вот ту он, да. А я пришла, хотела их купать. Смотрите, какие они пыльные. Здесь номер телефона можно писать. Этот стал немножко получше на Алина. Маркиз трескает его, конечно, продолжает. Портит цветок, грызет все время. А этот даже цветет. Цветет. Вот этот цветонос эти надо... Кто-то уже его отгрыз. Ну, в общем, замечательно. Да, цветут они хорошо, но очень пыльные. Я хотела как раз... Я хотела их помыть, накупать, то все. Весна, красна, а они цветут, оказывается. Здесь, смотрите, зацветает. Здесь зацветает фиалка. И тут зацветает. Да. Маркиз, у меня к тебе вопрос. Кто вот это отгрыз и почему все время... Вылезай. И почему вот это вот все время кто-то обгрызает? Вот это, Маркиз. Я тебя спрашиваю. У меня к тебе вопрос. Вопрос у меня к тебе. Для домашних, не для себя. Вчера готовила, пекла запеканку. 4 пачки творога, сахар, ваниль, яйца, чуть-чуть сметаны, изюм, который замоченный. Потом я его обмакиваю или как обваливаю в муке. Запеканка. Она прекрасна в холодном виде и в горячем прекрасно. В общем, ушла я спать, была полно, сейчас пусто. Ну так уже, да. И еще варила кисель из сухофруктов, курага, или как это, турюк, да, изюм и чернослив. Густой кисель вот с запеканкой или с творожной пастой. Вот это тоже все для домашних. Я это не ем. В общем, к теме нашего салата. Вкусный, полезный. Тофу вот такой у меня подкопченый. Без ГМО написано. Копченый тофу. Так, может быть, кому-то пригодится. Цену я его не помню. Не то 4, не то 5 евро. Что-то в этом духе. Вкусно, хорошо, зелено, но вот кто как реагирует на эту зелень. Она не выводится, как сказать, сразу, да, она может даже какую-то прибавку на весах дать, вот кому как. У меня вес начинает стоять после того, как я вот ем эту траву. Но потом это все уходит и вес снижается. Так что, ну, о полезности таких салатов и говорить нечего. Вот, сейчас я буду с вами прощаться. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Всего вам светлого, доброго и хорошего. А тем, кто худеет, завтра